Сейчас я покажу обычный вечер маленьких собачек. Именно вот этих, не вот этих. Это большие собачки, а вот этих. Собачки еще ни разу не играли моими игрушками, которые вот здесь вот. Поэтому сейчас я им дам поиграть. У нас есть вот такая вот шкаф такой. Сейчас я тут покажу, что тут у нас есть. У нас тут с вами есть много чего, с чем играют собачки. Но с этим, конечно, они не играют. Это просто расческа, которой я их расчесываю. Вот с этими расческами-то уж они играются. Это мои вот эти большие. А маленькие, я же говорила, они еще не играли в мои игрушки. Тоже расческа. Сейчас я им попробую дать вот эту дракошу, котика, косточку и вот этого нолика. Вот столько игрушек. Пусть они играют, каждый выберет своего. А потом одну игрушку, которую им не понравится, которая мне понравится, которую он не будет, с которыми они не будут играть, то я и уберу. Может, их даже будет 2 или 3. Останется одна. Так, собачки, держите, разбирайте свои игрушки. Собачки выбрали себе игрушку, как видите, Черныш выбрал себе нолика, а девочки выбрали косточку и вот такого динозаврика. Ну что ж, котик, тогда тебя я уберу. И, конечно, вот с этим надо тоже убраться, а то я прям на розочку положила расческу. Извини, розочка. И да, ой, извините. И да, вот эту собачку зовут Розочка, а эту Макс. Как понимаете, девочка-мальчик. Сейчас буду убираться, а потом за щенятами буду убираться. Все, я сейчас все убрала. Сейчас я закрою и посмотрю, как играют собачки. Так, теперь чистенько. Посмотрим, как тут кайфуют собачки. Ребят, если кто уже догадался, это комната для взрослых, а это для маленьких. Да, тут одни маленькие. Один Черныш старше всех. Да, Черныш? Ты самый старый. Ну так, вот как играет Черныш тут на полу. Агнес тоже на полу с косточкой, а Лилис играет с дракошиком на своей лежаночке, на которой с Агнес лежит всегда. Так. Надеюсь, не скоро уснут. А то я не хочу тут сидеть и ждать, пока они поиграют. Потому что если их оставить без присмотра, то все. Без присмотра с игрушками они просто все раскусают, все испортят. И все, игрушки. И минус игрушки. Ребята, прошло 15 минут. И они уснули, господи. Да, конечно, непонятно то, что они уснули, это я знаю. Но они все троем уснули, боже, как неожиданно. Ладно, давайте сейчас потихонечку уберем игрушки. Я впервые это делаю, потому что как бы впервые у меня эти малыши, они только сейчас у меня появились. Чуть не разбудила. Теперь собачек нужно уложить, а игрушки я убрала. Так, девчонок я уложила, но есть один минус, я не знаю, куда положить самого Черныша. Не будет же он спать на полу. Ребят, ну а что, пусть так спят, все равно они еще не проснулись и ничего не знают. Ну и вот, вечер собачек прошел. Все спят. Всем спокойной ночи.